получается. Все, я включил запись. Скажи, пожалуйста, ты когда-нибудь слышал о таком человеке, как Скриптонит? Да. Что слышал? Да нет, это с музыкой что-то связано. Ну, скорее всего, какая-то хрень типа нашего русского рэпа. Хорошо. Эльдара, ты слышал что-нибудь наподобие ЛСП? Название где-то видел, хз, что такое. Тоже что-нибудь с музыкой связано. Да, просто тут одна очень горячая дискуссия по поводу того, кто популярнее. И вот я решил чувака, который с русской музыкой никак не связан, спросить. Я тебе сейчас Спасибо. скажу, где я ЛСП видел. Смотри, короче, Bullets for my Valentine, знаешь же, да? Группу. Да, И чтобы в Apple Music их найти, я слово Bullets забиваю, и там первый запрос он выдает Bullets, это песня вот как раз вот, ну, понял. Она дерьмовая. Не, на самом деле прикольная, но если я ты не знаю, мудак, что такое, понятно. что Давай. название видел. Все, Мгм. я выключаю запись.